Выполняем работы по полусухой стяжке в новом торговом комплексе. Почти закончили вот тут первый этаж. Вот этой стяжки один день, сутки. То есть по ней можно вот ходить уже аккуратно. Тут мы оставили под инженерные сооружения место. В центре у нас уже все готово. Финишное покрытие. И буквально через час мы переходим ко второму этапу. Так называемой левой стороне первого этажа торгового центра. Большой 7-этажный торговый центр.